Со мной обращаются люди, у которых есть проблемы со сном. Все, что связано со сном, идут к врачу, который занимается проблемами сна. В основном это люди с храпом, расстройствами дыхания во сне, апноэ, остановками, ну и проблемы по бессоннице. Бессонница, снохождение, сноговорение, какие-то пароксизмальные расстройства во сне. Но вообще с открытия фаз сна и стартанула сама наука по сомнологии. Закономерно выделяют быстро волновые фазы сна. Это REM-сон, парадоксальная фаза сна, Rapid Eye Movement, и медленно волновые – это поверхностный глубокий сон. То есть циклично поверхностный, глубокий, REM, и закончился один цикл. И каждая фаза нужна по-своему важна. Поверхностный глубокий сон отдыхает наше тело, физиологическое восстановление, а в REM уже дает разрядку наша психическая реальность, психика. То есть это сон со сновидениями, парадоксальный сон с быстрым движением глазных яблок. Это царство бессознательных наших процессов. Но по распространенности, конечно, храп и апноэ на первом месте, а потом инсомническое расстройство – это бессонница, инсомния, то есть трудности с засыпанием, поддержанием сна и ранними утренними пробуждениями. Эта проблема достаточно актуальна для белорусского населения и вообще во всем мире, около 30% по распространенности. Страдает в плане физиологии больше храпун. Да, поскольку это остановки дыхания, как правило, которые встречаются, страдает его физическое тело. Но кто с ним рядом, страдает не менее, поскольку звук, который не дает уснуть, который постоянно истощает человека, тоже очень опасен. Да, это, как говорить, активное курение, пассивное курение. И то опасно. Часто, очень часто. Бессонница, каждый третий человек страдает в той или иной мере в определенные периоды своей жизни. И дети в том числе, подростки, более старшее население. И бессонница же нам уже может быть разная. Просто не всегда пациенты классифицируют это как бессонницу. Чаще мне приходят, что я не могу уснуть. Да? Или наоборот, что я просыпаюсь в 4 утра, и у меня постоянно недосыпание, не могу больше спать. Поэтому здесь очень нужно как-то так тонко подходить к этим вопросам. Но все это связано со сном. Трудности засыпания, поддержания сна и раннее утреннее пробуждение. Это и есть бессонница. Это тревожное расстройство, да, это тревога, которая не дает нам уснуть, и это депрессия, которая нас подбуживает. Если так грубо градировать, то это так. А чаще всего это и то, и другое. Тревожно-депрессивное, в зависимости от доминирования вектора, мы уже говорим, что нужно больше направлять на противотревожное лечение, либо уже работать с депрессивным состоянием. Вообще, мелатонин – это то, что вырабатывается у каждого человека в организме, да, и то, что регулирует наступление фазы сна, наступление бодрствования и засыпания. Да, то есть это регулятор, когда человек от бодрствующего состояния переходит уже ко сну. И в зависимости от его концентрации в организме. Сказать, что мелатонин не вырабатывается, либо он синтезируется в избыточном количестве, и уже это как последствие бессонницы, не будет так тактично. Хотя где-то в каком-то проценте случаев нарушение синтеза мелатонина тоже играет свою роль в развитии. Но это уже редкие, более генетически детерминированные формы, да, инсомнии как таковой. Ведь инсомния – это такое общее понятие. Мы можем говорить и про наследственные какие-то формы инсомнии, тотальной инсомнии, гиперсомнии, либо наоборот. Вообще это все очень сложно и очень наукообразно. И все-таки я за индивидуализацию, то есть каждый человек, он индивидуален, и нужно очень индивидуально расспрашивать и его историю, его анамнез, как он к этому пришел, сопутствующие другие факторы этого конкретного человека. Мы не можем сказать, что синтез мелатонина – это и равно бессонница у большинства людей. Нет, так будет неправильно. Мелатонин идет как БАД.
биологически активная добавка, и в некоторых странах он продается вместе с витамином С в гипермаркетах в том числе. Скорее, это как вспомогательное какое-то средство для людей. Собственно говоря, и придумали его в лекарственную форму, где-то больше для социального джетлага. Не социального, а для джетлага, когда люди перелетают в другие пояса, и легче принять мелатонин, чтобы как-то вот отрегулировать выработку, потому что мы здесь ночью спим в это время, а в Мексике, например, яркое солнце, чтобы вот как-то плавно перейти, вот этот вот переход, используют мелатонин в большинстве случаев, но иногда пролонгированная форма мелатонина есть, как лекарственный препарат, он хорошо очень работает у пациентов более пожилого возраста. Использую, да, я иногда использую у пациентов. Но его нельзя использовать бесконтрольно. Да, он бесконтрольно не будет работать, собственно говоря, да. Вот. Я имею в виду бесконтрольно, когда пациенты могут увеличивать дозировку слишком много, либо сами назначают его себе. Но у меня есть какой-то свой, наверное, собственный подход по поводу недоказанных препаратов. Не одни рекомендации. Я в основном опираюсь на американские ассоциации, Американская академия сна. Вот они недавно обновили свои рекомендации по инсомнии, и ни в одних рекомендациях я не встретила травяные препараты как успокоительное, как снотворное средство. И более того, они обладают достаточно высокой гепатотоксичностью в тех концентрациях, в которых бы они работали. Это больше эффект плацебо. Но не доказано, и степень доказательности даже не рассматривается. Поэтому насколько корректно их рекомендовать как врачу традиционной медицины, ну, я не знаю, это сомнительно. Я думаю, что нет. Я не знаю, но насколько я знаю, это навряд ли. Все-таки, понимаете, в чем опасность? Когда мы назначаем снотворное, мы даем костыль. Ведь то состояние, с которым человек пришел, оно невозможно вылечить снотворным. Мы просто даем какое-то облегчение. Да? И пока человек не поймет, где корни этого состояния, да, либо не будет мотивирован разбираться с этим состоянием, то успешность лечения будет сомнительна. Да? То есть это костыль. Но есть такое понятие, как когнитивно-поведенческая терапия. Когнитивно-бихевиоральная психотерапия, она в рекомендациях на номер 1. То есть если этот вид терапии не помогает в течение определенного срока, это около от месяца до 3, тогда нужно переходить на следующий этап, это медикаментозная коррекция. Безусловно, с этого нужно начинать. Не медикаментозная такого рода коррекция, она важна, и она сопутствует и медикаментозной в том числе. Но какие-то конкретные ритуалы, либо какие-то лайфхаки я не могу рекомендовать, поскольку, опять-таки, это все очень индивидуально. Я против такой вот массовых каких-то советов. Вот пришел человек индивидуально, ему можно как-то расспросив его, в беседе уже ты можешь как-то предположить что-то с конкретным человеком, что было бы для него лучше. Чтобы справиться с каким-то депрессивным фоном настроения, возможно, там шоколад, бананы, это все, что содержит триптофан и его производные, потому что серотонин, он, собственно говоря, из этой аминокислоты, она входит в его предшественник. Вот. Но вот прям так вот, чтобы какие-то успокоительно-засыпательных, я, по крайней мере, не знаю. Да, если мы говорим про взрослое население, то не меньше 8 часов, от 6 до 8. Но это такой условный стандарт. Опять-таки, кому-то нужно 10, кому-то хватает 6 часов, но не меньше 6 рекомендуют. Человек не досыпает, то есть он умышленно прерывает вот эти циклы. Во-первых, он может проснуться посреди цикла, да, когда не закончился еще цикл. Вот, человек становится раздражительным, невнимательным, злым, и появляется вот эта вот иллюзия контроля,
когда именно иллюзия, определенные участки головного мозга, они начинают конкурировать за, как сказать, за доминирующее состояние. Доказано уже в результате функционального МРТ, когда человек не выспавшись, включаются те, которые дают вот это ощущение иллюзии контроля. На самом деле концентрация, внимание, оно снижено, но человеку кажется, что он может это контролировать. Для меня это тоже было такое интересное открытие, когда были проведены исследования, именно которые доказали функциональную активность определенных участков мозга. Да, и, безусловно, состояние человека, когда он не выспавшийся, другое. Об этом знает каждый человек, потому что каждый человек не досыпает или досыпает напрямую. Прямая причинная следственная связь количества часов и самочувствия, она очевидна, она есть. Но вообще лунатизм – это как бы парасомния, которая возникает из определенных фаз сна в том числе, да. И вообще те процессы, которые происходят во сне, тоже имеют как бы градацию в зависимости от из какой фазы они исходят. Вот, в основном это подростки, когда идет перестройка, дозревание определенных центров нервной системы, либо маленькие дети, ну не совсем маленькие, где-то от 6 лет, 6, 12, 14 лет. Если это спорадически, то есть иногда встречается, то здесь нужно обеспечить холдинг, ну, чтобы ребенок не ударился, не вышел в открытое окно, либо балкон. Но если уже приобретаются какие-то, ну, такие злокачественные характер, когда слишком долго он находится в этом как бы хождении, то тогда нужно, безусловно, обращаться к врачу. Чаще всего это из-за избыточных стрессовых ситуаций, которые испытывает подросток. Это да, и тогда нужно вот позаботиться о том, чтобы он безопасно вернулся назад в постель. Но иногда стоит и как бы лучше перестраховаться и проконсультироваться с врачом, а лучше записать, допустим, на видеокамеру, чтобы доктор оценил, насколько есть еще более опасное проявление в этом состоянии. Нужно сосредоточиться на том, чтобы назад его отвести в постель. Гигиена сна базируется на тех золотых правилах, которые мы все знаем, и, к сожалению, многие из нас, и я в том числе, всегда регулярно нарушаем. Да? Это про то, что нельзя кушать до 2 часов до еды, что нужно спать в хорошо проветриваемом помещении, на ровной постели, желательно прогуляться перед сном, ограничить информационный шум негативный в том числе, вот, адекватно количество часов, да, ну, как бы соблюдать режим. Вот это входит в гигиену сна в таком массовом понятии. Будет, если это истинный жаворонок. Да, то есть это тоже фаза опережения наступления сна, фаза задержки наступления сна. В традиционной сомнологии это выделяются, но это всего лишь около 10, там, максимум 20%, которые истинные совы и жаворонки. Но как бы ты ни переделал, это будет стресс и страдания для человека. Но есть и голуби категория, которые, ну надо, значит надо. Да, взялся в руки, встал и пошел в 7 утра, если это надо. Но тут опять-таки я больше за индивидуальный подход. Если ты знаешь про себя это, то будь добр позаботиться об окружении, о режиме своей работы, труда и отдыха, как мы говорим, да, чтобы это было так, чтобы твой организм не страдал. А если нет, значит нужно встать и пойти. Обращаются, да, в синдром беспокойных ног. Если мы говорим про идиопатический, тот, который не установлена этиология, это достаточно редкое заболевание, и он уже хорошо поддается медикаментозной коррекции, это есть. Но в основном это вторичный синдром беспокойных ног на фоне уже имеющихся сопутствующих патологий. И если адекватно откорректировать эту патологию, ну, например, хронические боли, если хорошо работать с болью, ну, то есть стадийно, тогда и синдром этих беспокойных ног, собственно говоря, уйдет. Либо железодефицитная анемия, как самая частая причина, сахарный диабет, декомпенсация сахарного диабета.
Поле много сомно во сне графия Пишо, да, то есть это то комплексное обследование, которое проходит человек во время своего сна, направленное на выявление нарушения дыхания, звуковой феномен храпа, на изменение концентрации кислорода в крови, которое напрямую зависит от воздушного потока, который либо препятствует этому воздушному потоку и газообмену в легких, и, безусловно, это выделение фаз сна, которые человек проходит в эту диагностическую ночь в том числе. Ну и это то универсальное обследование, где можно еще доложить те датчики и те факторы, которые мы хотим измерить. Например, тот же синдром беспокойных ног – это периодическое движение во сне нижних конечностей, да, но вплоть до pH-метрии желудка можно, вставить, это тоже будет писаться в течение ночи. Да, то есть это тот эталонный метод, диагностический метод сомнологии, который признан везде, в любой сомнологической лаборатории мира, и который используется очень широко в медицине. И в других сферах медицины, не только в сомнологии, я имею в виду. Я думаю, что если люди этим интересуются, и они набирают достаточно большой оборот, уже набрали, и сейчас они модернизируются, я думаю, что это нужно, поскольку люди все больше и больше замотивированы за здоровый образ жизни и за более раннее выявление каких-то проблем. Но если, допустим, принести мне как врачу гипнограмму, которая используется каким-либо гаджетом, я приму от ее внимания, но, возможно, в зависимости от потребностей пациента, я бы предложила более эталонную диагностику, когда гипнограмма основывается на тех методах приема данных, я имею в виду электроэнцефалография, окуломиография, когда более полно мы можем сформировать фазу сна, а не по какому-то там, допустим, движению, либо изменению вариабельности пульса человека, да, то есть чтобы более конкретизировать, так ли это. Но то, что человек приносит и говорит, вот посмотрите, у меня там редукция глубоких фаз, безусловно, я этому поверю. Страсть к экспериментам похвальна, но опять индивидуально. Если у человека получилось, окей. Но если он все равно понимает, это же взрослый человек, он знает цену за недосыпание. И если он понимает, что пойти по пути самообмана, либо иллюзии, это будет его выбор. В традиционной медицине мы не можем практиковать какие-то парамедицинские, либо оккультные, либо какие-то экзотерические какие-то вещи. Да? Я как врач-сомнолог не могу это нести в массы, но я всегда поощряю эксперименты пациентов. Скорее можно убрать факторы, которые препятствуют адекватному глубокому сну, да? И работать с этим, а не каким-то образом продлевать искусственно глубокий сон. Да? То есть это та физиология, которая есть у каждого человека, и она работает тоже очень индивидуально у каждого человека. И скорее лучше убрать то, что мешает ему развернуться в своем нормальном состоянии, чем индуцировать ее. Это остановка. Это остановка дыхания больше, чем на 10 секунд, которая уже приводит к тому, что концентрация кислорода снижается. То есть 10 секунд и более – это то, что уже нарушает газообмен в легких. Это большое, зло, которое уже рассматривается в других специальностях, я имею в виду в кардиологии, уже в рекомендации внесены пациенты с синдромом апноэ. И как при сопутствующей сердечно-сосудистой патологии, насколько она утяжеляет состояние апноэ, эту патологию сердечно-сосудистую я имею в виду. И это то, чем страдает большинство пациентов с избыточной массой тела, особенно после 30-40 лет. То есть это все пациенты, будем говорить, с метаболическим синдромом, то есть это пациенты с избыточной массой тела, с наличием повышенного артериального давления, сахара и холестерина. То есть это 4 фактора, которые катастрофически сокращают продолжительность жизни и которые вызывают смертность номер 1. То есть это инсульты, инфаркты, это причины смертности всего населения на первом месте. И это все при присоединении еще остановок дыхания к сопутствующему состоянию в 10 раз
увеличивает смертность. То есть это те остановки, которые мы можем сказать ночные убийцы. Да, когда этих остановок случается больше, чем 15 в час, и продолжительность их увеличивается. Я, допустим, наблюдала остановки и по 120 секунд, по 150 секунд. То есть это больше, чем 2 минуты. Человек просто не дышит, когда его концентрация катастрофически снижается к 50%, к 42%. Конечно, здесь кроется очень большая опасность. Качество жизни резко снижается. Это пациенты, которые не могут почувствовать себя бодрыми, несмотря на то, сколько бы они ни спали, там часов 10, даже 12, они все равно снижена концентрация, снижена память, внимание, они постоянно не выспавшись. И плюс еще очень мощный фактор сердечно-сосудистого риска, когда происходит подъем артериального давления, особенно в ранние утренние часы, что чревато выходом на инсульты у пациентов, когда учащается сердцебиение, объединенная кислородом кровь омывает миокард и еще больше вызывает ишемизацию из-за увеличения частоты сердечных сокращений, из-за низкой концентрации кислорода. То есть это то состояние, которое медленно, но верно, к сожалению, приведет к гибели человека. Это очень, очень серьезная, как сказать, рубрика в сомнологии. Синдром апноэ может быть синдромом центрального апноэ, синдромом обструктивного апноэ, в зависимости от его патогенеза. Разные виды при разных состояниях сопутствующих, как бронхолегочная патология, сердечно-сосудистая система. Но это то, с чем работает большинство сомнологов в большем проценте своего рабочего времени. Человек, безусловно, который издает звук, это опасный человек, как для самого человека, так и для окружающих. Мы про это уже говорили, про то, что звуковой феномен может быть неосложненный храп, когда нет еще остановок. Ну и не факт, что они появятся, просто анатомия дыхательных путей такова, что это способствует формированию этого звука. И храп, за которым стоят остановки дыхания. И для того, чтобы классифицировать этих пациентов в одну стратегию лечения, когда мы избавляемся от звука, где лор-коррекция будет выступать на первом месте, либо это пациенты апноики, и, безусловно, здесь нужна СИПАП-терапия, ПАП-терапия, то есть она тоже может быть разных видов. Вот для этого и нужна полисомнография. Либо скрининговые методы обследования, когда четко верифицирован диагноз осложненного либо неосложненного храпа. И уже тогда стратегия ведения этого пациента, конечно, меняется. И это очень важно определить в начале, как сказать, возникновения храпа и дальше контролировать. Даже неосложненный храп может потом перейти в синдром апноэ, и храп будет просто как симптомом, маркером синдрома апноэ, либо человек так и будет, грубо говоря, храпеть, если он не будет с этим бороться более радикальными способами. Если человек говорит, что он храпит, если у человека есть избыточная масса тела, если у человека есть артериальная гипертензия, либо другие сопутствующие сердечно-сосудистые заболевания, и можно еще просто померить шею. Если окружность шеи 38 у женщин, 42 у мужчин и более, это уже как бы такой предиктор. И, безусловно, самочувствие. Очень много в рекомендациях по апноэ уделяется внимание самочувствию днем. Если человек не удовлетворен сном, если он не бодр и свеж, то есть не освежающий сон, то это и есть критерий, когда мы выполняем полисомнографию для верификации у него апноэ. Неважно, как человек, имеет он избыточную массу тела или нет, на первое место выходит его жалоба на неудовлетворенность сном. Да, и это, безусловно, то, что может натолкнуть врача первичного амбулаторного звена, дальше отправить человека на доп. Обследование. Один простой вопрос: храпите ли вы, все ли хорошо ли у вас со сном? Да, и тогда можно уже наверняка как-то говорить, что человек есть подозрение, что у него есть апноэ.